Граф Дракула – персонаж, созданный британским писателем Брэдом Стокером, чей роман стал культовым. Сотни фильмов, книг и комиксов превратили его в символ ужаса. Но за этим образом стоит реальный правитель Влад III из династии Басараб, прозванный Дракулой. Кем же он был на самом деле? Кровавым маньяком, беспощадным диктатором или жестоким, но эффективным менеджером, вынужденным править в эпоху войн и предательств? И за что его прокляли? Давайте разберемся, где заканчивается реальная история и начинаются выдуманные страшилки. Но прежде чем мы начнем, хочу сказать спасибо всем, кто посмотрел наше предыдущее видео о криминале в спорте и понял, как делаются современные победы. Так что ставьте лайки, заходите и подписывайтесь на наш канал, у нас много интересного видео. А если хотите поддержать нас, станьте нашим спонсором на Boosty, это поможет нам делать видео еще лучше. А теперь возвращаемся к нашему герою. Влад III правил на территории Румынии в 15 веке, но жуткая слава о нем быстро перелетела границы. Уже через 10 лет после его смерти в далекой Московии выходит книга «Сказание о Дракуле-воеводе», которую можно назвать первым русским хоррором. Автор-монах Евросин описывает Дракулу как правителя, который творил невообразимые вещи, сажал на кол тысячами своих и чужих, казнил неверных жен, отрезая им груди, и даже в плену развлекался тем, что ловил летучих мышей и сажал их на колышки. Но что особенно интересно, автор не просто пугал читателя, а подчеркивал, что Дракула, несмотря на свою жестокость, был справедливым правителем. Он беспощадно карал воров, предателей и коррупционеров, а в войне с турками проявил себя как смелый и расчетливый воин. Представляя своего героя, Евросин пишет: «Был воевода, христианин, греческой веры, имя его по-валашски Дракула, а по-нашему дьявол. Так жесток и мудр был, что каково имя, такова была и жизнь его. Так что же это за имя такое? Дракула». Наш герой Влад III, сын Влада II, прозванного Дракулом, то есть драконом. Это имя отец получил не просто так. Он был членом рыцарского ордена Дракона, созданного для борьбы с Османской империей. Окончание «а» в румынском означает «сын», так что Дракула – это буквально «сын дракона». Но здесь кроется демоническая игра слов. В румынском языке «драк» означает не только дракон, но и дьявол, так что имя Дракула можно прочесть и как «сын дьявола», что, конечно, добавляло правителю мистического образа. Интересно, что сам Влад III явно гордился этим именем, он подписывал им все документы, словно бросая вызов врагам. А вот другое его прозвище «Цепи», что означает «колосажатель», появилось в документах уже после его смерти. Оно отражало его любимый способ казни, и вряд ли кто-то при жизни Влада осмелился бы назвать его цепишем в лицо. Титул «Граф Дракула» – чистый вымысел. Влад III был господарем в Валахии, этот титул схож с княжеским. В документах его также называли воеводой, то есть военным правителем. Оба эти титула имели славянское происхождение. Но графа в средневековой Румынии не существовало, так что Стокер просто дал своему персонажу титул более понятен англичанам. Стокер поселил своего Дракулу в Трансильвании, и неспроста. Эти земли окутаны мистикой, густые леса, древние замки и суеверные легенды. Да и сам писатель побывал там, вдохновившись мрачной атмосферой. Сегодня туристов водят по замкам Дракулы, но правда в том, что настоящий Влад III только родился в Трансильвании, а правил он в Валахии. Современная Румыния состоит из 3 исторических областей, которые сформировались в средние века. Молдова, но не та Молдова, которая сейчас является независимым государством, Трансильвания и Валахия, где и княжил Дракула. Расположение в Валахии было одновременно важным и трагическим. С юга напирала мощная Османская империя, только что разгромившая Византию,
а с севера угрожала амбициозная Венгрия. Это был кровавый перекресток, где выживал лишь самый хитрый и беспощадный. Столицей Валахии тогда был не Будапешт, а Тырговиште, что значит место торга. Здесь дед Дракулы, Мирча Старый, основал господарский двор, который и был резиденцией Влада Цепиша. Этот комплекс еще называют крепостью 33 воевод, недвусмысленно намекая на тяжелую борьбу за власть в Валахии. Правители сменялись очень часто, сам Дракула правил недолго. 3 раза садился на трон и 3 падал. Первое и третье правление длилось считанные месяцы, а второе – 6 лет. Вроде бы немного, но хватило, чтобы прочно войти в историю Европы. Остальное время Цепиш провел в османском плену, в венгерской тюрьме и скитался по Трансильвании и Молдавии, пытаясь вернуть трон. Резиденция в Тырговиште была обычной средневековой крепостью, а не логовом вампиров. Живописный замок Бран в Трансильвании, который сейчас демонстрируют туристам как замок Дракулы, скорее всего не имеет к Цепишу никакого отношения. Это место находится в 120 километрах от предполагаемой родины нашего героя и никогда не было под властью Дракулы. Да и некогда ему было рассиживать в роскошных покоях. Влад III появился на свет приблизительно в 1431 году. Как мы говорили, в Трансильвании, в городе Сигишуара. Его отец Влад II, Дракул, в то время был изгнанным правителем Валахии, мечтающим вернуть себе трон. Дом, где появился будущий колосажатель, использовался его отцом как монетный двор, переданный ему правителем Венгрии для кормления. На монетах, что печатал отец Цепиша, конечно же, был изображен дракон. Кстати, это непривлекательное здание сохранилось до наших дней. Юный Влад получил неплохое образование, он владел латынью, французским, венгерским и старославянским. Хотя сами румыны не относились к славянам, последний был язык княжеской документации. Дракулу обучали рыцарскому искусству, верховой езде, стрельбе и фехтованию. Но настоящая школа жизни ждала его впереди. Когда Владу было 12 лет, его отец, правивший в Валахии, чтобы удержать власть, признал себя вассалом турецкого султана. В залог верности османы потребовали заложников, младших сыновей. Хотя мы немного знаем о пребывании братьев в турецком плену, можно предположить, что среди чужих стен судьба их разделилась. Влад, наблюдая за жестокими османскими казнями, включая сажание на кол, которое позже станет его визитной карточкой, проникся ненавистью к туркам. Его же брат Раду, напротив, сблизился с ними, став фаворитом будущего султана Мехмеда II. В 1447 году грянула катастрофа. Венгерский регент Янош Хуньяди, яростный борец с османами, вторгся в Валахию. Влада II предательски убили собственные бояре, а его старшего сына Мирчу закололи заживо. Чтобы противодействовать венграм, туркам нужен был свой претендент на трон. И 17-летний Влад, выпущенный османами на свободу, при их поддержке впервые взошел на валашский трон. Но его правление продлилось лишь 2 месяца. Хуньяди изгнал его. Начались долгие годы скитания, превратившие юного Влада в тому самого Дракулу, чье имя будет шептать в ужасе вся Европа. Он бежал, скрывался, выживал и учился. Учился ненавидеть, учился убивать. В Молдове он стал свидетелем того, как заговорщики зарезали его дядю, господаря Богдана II. Этот урок предательства Влад запомнил навсегда. В Трансильвании он тщетно стучался в ворота богатых саксов, но те не собирались ругаться с венграми. Поясню. Малонаселенная Трансильвания в то время принадлежала Венгрии. Венгры старались развивать эту местность, привлекая переселенцев из Германии. Так сложилось сообщество из сакских городов Трансильвании, в котором царили немецкие порядки. И эти города имели торговые льготы, которые умело превращали в золото. Но вкладывать эти деньги в изгнанного воеводу Дракулу не спешили. И здесь
Странная улыбка фортуны. Дракулу поверил человек, приказавший убить его отца и брата. Янош Хуньяди, грозный венгерский воевода, разглядел в озлобленном изгнаннике идеальное оружие против османов. Трудности закалили Влада. Он понял, в этом мире доверять нельзя никому. Сегодняшний союзник завтра предаст. Сегодняшний враг предложит союз. И когда в 1456 году судьба наконец дала ему шанс вернуть трон, он был готов не просто править, но и карать. На этот раз он присягнул не турецкому султану, а христианскому королю Венгрии. Османы, ведомые молодым султаном Мехмедом II, тем самым, что разрушил тысячелетнюю Византию, рвались на запад. Их армия оказалась непобедима, пока чума не остановила их под Белградом. Черная смерть косила всех подряд, и турок, и христиан. Она забрала и самого Хуньяди. Но перед кончиной старый лис успела сделать последнюю ставку на Дракулу. И Влад сыграл свою партию безупречно. Пока османы отправлялись от удара, он ворвался в Валахию, сметая всех врагов. Если в первый раз трон ему подарили турки, то теперь он взял его сам с помощью венгров и тех самых саксов, которые не хотели его знать. Так началось второе правление, славное и кровавое. Парадоксально, но именно саксонские города Бражов, Сибиу и Бистрица стали кузницей будущего вампирского мифа в Европе. Сначала Дракула благоволил к ним, осыпая купцов привилегиями и благодарностями за поддержку, но стоило саксам ввязаться в венгерские династические игры и поддержать врагов Влада, как князь превратился в их личного дьявола. В 1457 году его войско утопило в крови восстание в Бистрице, положив начало многолетней вендетте. Торговые льготы немцев перекочевали к итальянцам и валашским купцам. А когда саксы попытались обойти запреты, ответ был беспощадным. Пограничные деревни, контролируемые немецкими гильдиями, исчезли с лица земли. Особенно страшная участь постигла село Бот. Всех жителей казнили, а часть привезли в Торговиште, чтобы посадить на коле. Немецкие хроники смакуют подробности. Якобы однажды люди Дракулу за день схватили и посадили на коле 600 сакских купцов, нарушивших его указы. Тех, кому не хватило места, сварили заживо в котлах. В ответ бюргеры начали финансировать мятежных претендентов на валашский трон, включая Дана-младшего. Дракула ответил очередным карательным рейдом, не жалея кольев для казни. 41 сакский студент, задержанный в Валахии, были заподозрены в шпионаже и посажены на коле как изменники. Кульминацией стала осада Брашевского предместья, где укрывался претендент Дан. Войска Влада сожгли все дотла, включая церкви, а пленных посадили на коле. Немецкие летописцы добавляют жуткие детали, будто бы Дракула пировал среди умирающих, макая хлеб в их кровь. А когда один из бояр пожаловался на смрад, холодно бросил: «Посадите его на кол повыше, там воздух почище». Царевич Дан тогда сбежал, но ненадолго. Вскоре войско Дракулы настигло претендента, его схватили, заставили собственноручно выкопать себе могилу и отрубили голову. Эти истории стали началом демонизации Дракулы, но перед нами классика средневековой пропаганды. Те же самые бюргеры, содрогающиеся от зверств Цепиша, сами вешали воров на городских стенах и варили фальшивомонетчиков в кипящем масле. Османы, с которыми воевал Влад, строили пирамиды из отрубленных голов. Жестокость Дракулы не выходила за рамки эпохи, просто он действовал против тех, кто умело владел пером. Ирония в том, что Дракула хотел запугать саксов, а они обессмертили его как исчадие ада. Пока Дракула сводил счеты с немцами и внутренними врагами, с юга надвигалась настоящая угроза. Османская империя только что
захватившая Сербию. В августе 1458-го римский папа Пий кидает клич европейским дворам собираться в единый кулак на борьбу с мусульманами. Папа собирает правителей для организации крестового похода. Вводятся сборы для финансирования военных действий. Дракула почувствовал, что западный ветер набирает силу, начинает договариваться с венгерами о союзе. Одновременно он возводит крепость около местечка под названием Бухарест, которая стала бы преградой турецким армиям. Об этом прознал султан, и весной 1460 года в Тырговиште являются османские послы с унизительным ультиматумом: тройная дань, дети в заложники и личная явка Влада к султану. Ответ Дракулы вошел в историю. Тюрбаны дипломатов прибили гвоздям к их головам. Раз не желаете снимать головные уборы перед господарем, носите их навечно. Это была не просто жестокость. Это была декларация свободы. Дракула сбросил вассальную зависимость и отказался более платить туркам дань. Цепиш понимает, что находится на передовой противостояния с Османской империей. Он объявляет мобилизацию всех мужчин, начиная с 12-летнего возраста, а страну превращает в неприступную крепость. Пока султан воевал в Малой Азии, а европейцы собирались силами, Дракула первым перешел Дунай, и в 1461 году его войска опустошили принадлежащую османам Болгарию, выжигая села, отравляя колодцы и убивая всех, кто мог стать ресурсом для врага. Целью было опустошить землю, чтобы у султана не было отправной точки для вторжения в Валахию. Ни деревьев, ни людей, чтобы строить мосты и плоты, не осталось. В письме венгерскому королю Влад хвастается: перебил 23 тысячи турок и болгар, не считая сожженных заживо. Позже он разгромит еще 18-тысячную карательную армию паши Махмуда, дерзнувшего все-таки высадиться в Валахии. Европейские дворы рукоплескали, но на помощь румынам так и не пришли. По факту Влад III оказался единственным христианским государем, откликнувшись на призыв папы к крестовому походу. Правители Венгрии и других государств лишь обозначили свою готовность сражаться с мусульманами, но на самом деле они были поглощены внутренними распрями и, по некоторым сведениям, растратили на конфликты все собранные средства Ватиканом. Летом 1462 года судьба христианского мира висела на волоске. Султан Мехмед Завоеватель решил действовать и двинулся на Валахию со 100-тысячной армией, силу, перед которой трепетали короли и императоры. Против этого монстра стоял лишь Дракула с горсткой верных войск. Но Влад III не собирался умирать красиво. Он решил победить. Когда османы подошли к Валахии, их ждало нечто страшное. Вместо богатых сел – пепелища, вместо полных амбаров – ядовитые колодцы. Дракула применил стратегию выжженной земли, чему способствовала и трудопроходимая местность. Валахи знали в ней все – тропы и расщелины. Турки же тонули в реках и падали в обрывы. Голод и болезни косили османов еще до первых боев, а психологическая тактика Дракулы вселяла в турок ужас. Его внезапная атака наводила страх. А на обочинах дорог стояли стражники, трупы турецких пленных, восседавших на кольях. Воины Цепиша не знали жалости и не ждали ее сами. Дракула лично обходил поле боя после сражений с османами и осматривал раны бойцов. Те, кто получил удар в грудь, ждала почесть. Раненые в спину, те, кто бежал, сажали на кол без разговоров. Это жестоко сковало армию в единый стальной клинок, с закаленной дисциплиной и фанатичной верой в своего воеводу. Но главный удар валахов был впереди. 17 июня 1462 года, когда изнеможенная турецкая армия подошла к Тырговиште, Дракула потряс мир
невиданной дерзостью. Под покровом темноты он переодел своих воинов в турецкие мундиры и разделил их на отряды по 15 человек. И в Валахе просочились в турецкий лагерь, как тени. Той ночью османский лагерь превратился в ад. Вспыхнули шатры, захлестнула паника. Воздух наполнился криками на турецком, греческом и сербском. Валахи беспощадно уничтожали воинов султана. Турки не досчитались тысяч, а большинство погибло в давке, убивая друг друга в темноте. Группа Дракулы прорвалась к роскошному шатру Мехмеда, но султан исчез. Позже выяснилось, что он бежал, бросив даже саблю. На месте остался лишь перепуганный визирь, которого валахи убили, приняв за правителя. К утру Дракула отступил, потеряв менее сотни человек. Испуганного султана еле-еле смогли убедить продолжить кампанию, чтобы избежать позора. Вскоре турки подошли к столице Валахии, и тогда Дракула явил миру самый жуткий шедевр. Перед воротами города растянулся лес из 20 тысяч колев с телами пленных турок. Трупы висели на разной высоте, образуя геометрические узоры. Среди них были пленные женщины и дети, захваченные в Болгарии. Даже видавшие янычары остановились как вкопанные. Ветер шевелил одежды мертвецов, а стоны еще живых сливались в жуткий хор. Именно тогда, гласит легенда, Мехмед произнес: «Я не могу отнять страну у человека, способного на такое». Возможно, именно тогда у Влада и появилось прозвище Кызыклы-бей, колосожатель. Султан не смог одолеть Дракулу в бою, но использовал другое оружие – хитрость и зависть. Брат Владу, Раду Красивый, принял ислам и, выросший при османском дворе, оказался идеальной марионеткой. А Дракулу, который так долго побеждал врагов, снова предали друзья. Молдавский князь Стефан и уставшие от войны бояре перешли на сторону Раду. Трон достался предателю, а Валахия снова стала вассалом султана, но при этом сохранила государственность. И в этом была несомненная заслуга Влада Дракулы. Только вот его самого уже никто не защитил. Преданный всеми с горской верных воинов, он перебрался через Карпаты просить помощи у венгров, но вместо помощи его ждали кандалы. Венгры, растратившие деньги крестового похода, искали крайнего. Они обвинили Влада в измене и сочинили лживый донос о его жестокости, намекая на связь с дьяволом. Если бы Дракула признал вину, на этом бы все и закончилось. Но Цепиш выдержал пытки и в темнице ждал своего третьего шанса. В чем же причина, что народный герой Влад Дракула, только что победивший самого султана Мехмеда, оказался преданным боярам? Тут важно понимать, что представляла из себя Европа в 15 веке. В Англии лилась кровь в войне Алой и Белой Розы. В Испании Арагон и Кастилия сбрасывали мавританское иго, а Россия собирала земли под крылом Ивана III. Сильные правители ломали хребет феодальной вольницы, создавая централизованные государства. Валахия не стала исключением, но здесь этот процесс возглавил человек, чьи методы оказались слишком жестокими даже для своего жестокого времени. За 40 лет до прихода Дракулы власть Валахии менялась в 18 раз. Некоторые вроде Дана II сходили на трон до 5 раз. Бояре играли господарями как пешками. Сегодня возводили на престол, завтра душили в постели. А отец Цепиша, Влад II Дракула, пал жертвой именно такого заговора. Когда в 1456 году Дракула наконец получил власть, он действовал с холодной методичностью, как хирург, вырезая гангрену. Ему нужно было обезвредить аристократию и отомстить за смерть отца и брата.
Византийские и немецкие хроники сохранили жуткие легенды. Согласно одной из них, в пасхальное воскресенье, когда знать Торговишты собралась на праздник, Влад приказал схватить всех. Пожилых посадили на коля вокруг города, а работоспособных отправили трудиться за 100 километров на строительство замка, пока их одежды не сотрутся. В другой истории, рассказанной византийским летописцем о пире, устроенном для бояр, Дракула будто бы спросил старейшего боярина, сколько правителей он помнит. Тот назвал 7 имен. Остальные подтвердили, никто не мог вспомнить меньше. Тогда князь приказал казнить все 500 гостей, чтобы стереть из памяти предыдущих господарей. Эти рассказы стоит воспринимать критически. Летописец, записавший эту историю о пире, никогда не был в Валахии. Сакские купцы, распространяющие слухи о пасхальной резне, были заклятыми врагами Дракулы. Да и в княжеском дворце едва ли нашелся бы зал на 500 человек. Но кому нужна правда? Сплетни упали на благоприятную почву. Их использовали венгры, которые нужно было оправдать предательство и плен Влада. Реальность была прозрачней. Дракула действительно выкорчевывал оппозицию, но делал это точечно и постепенно. Одних бояр отправлял в изгнание, многие из которых бежали в Трансильванию, других казнил, а их земли раздавал верным сторонникам. При этом он не трогал саму феодальную систему, лишь ставил ее под свой контроль. Результат оказался впечатляющим. Именно лояльное население смогло создать армию, которая впоследствии сдержала османов. Надо сказать, что бояре, даже занимавшие важные посты при Владе III, действительно утихомирились. В летописях не зафиксировано ни одного случая казнократства за этот период. Предания подчеркивали справедливость Дракулы. В его времена богачи не могли избавить себя от наказания, как делали это при прежних правителях, поднося им мзду. Но Дракула понимал, усмирить знать недостаточно. Чтобы удержать власть, нужно было заручиться поддержкой простого народа. И здесь он проявил себя как мастер политического театра. Чтобы привить горожанам честность, в центре Торговишты по его приказу установили золотую чашу. Любой мог напиться из нее. Охраны не было, но украсть чашу не смели. Репутация правителя работала лучше любого стража. Влад часто разъезжал по стране переодетым купцом или солдатом. Лично проверял, как живет народ. Увидел исхудавшего крестьянина, он допытывался, кто виноват, и карал нерадивого феодала. Когда у флорентийского купца украли кошелек, Дракула пригрозил сравнять столицу с землей, если вора не найдут. Преступника схватили за день, но и торговца решили проверить. Князь подбросил ему кошелек с лишней монетой. Знавший о суровых порядках в Валахии, купец не стал брать лишнего. «Молодец, что признался», — усмехнулся Влад, «а то бы сидел теперь на колу рядом с вором». К концу его правления Валахия, веками страдавшая от разбоя, стала одной из самых безопасных стран Европы. Однако именно методы Дракулы навсегда вписали его имя в хроники ужаса. Казни на колу, его визитная карточка превратилась в настоящий перформанс. Колья разных размеров хранили по всей стране. Их кончики смазывали маслом и притупляли, чтобы смерть наступала медленной. Жертвы часами корчились в агонии, превращая казнь в устрашающее зрелище для всех, кто осмелился перечить владыке. Но практиковались и другие способы расправы с неугодными. Крайне жуткий эпизод – пир нищих. Дракула собрал сотни коллег, нищих и больных, и пообещал им роскошное угощение. Когда несчастные собрались в зале, их одели, преподнесли изысканное явство, а потом двери заперли и подожгли здание. Они жили за счет чужих трудов. Такие люди бесполезны для страны, объяснил владыка. Для 15 века это не было чем-то из ряда вон выходящего. В
той же Англии Генрих VIII за бродяжничество казнил 70 тысяч человек, но масштабы и изобретательность Дракулы шокировала даже видавших вид современников. Отношения Влада с церковью – образец прагматичного макиавеллизма, хотя «Государь» будет написано лишь через полвека. Православный по крещению, он строил монастыри и жертвовал деньги на храмы, но только лояльным священникам. Тех же, кто смел перечить, ждала участь бояр-изменников. После падения Константинополя Дракула стал первым правителем Валахии, самостоятельно назначивший митрополита. Им стал Макарий, заседавший в Боярском совете. Но ближе к концу жизни в венгерском плену Влад совершил роковую ошибку – перешел в католичество. Это был вынужденный шаг. Только так он смог обрести свободу и вернуть трон Валахии. Но, видимо, именно это решение и отвернуло от него православных клириков. Они охотно поверили в вампирские легенды саксов, распространив их в своих летописях. Третье правление Дракулы стало чудом. После 14 лет изгнания, тюрем и предательства он вновь вернулся на трон. Но это был уже другой Влад, принявший католичество в венгерском плену. Он теперь опирался на холодный расчет союзников – венгерского короля Матеша и молдавского господаря Стефана. Вместе со Стефаном Дракула возвращает Тырговишты. Следующей его целью становится Бухарест. Этот небольшой, но стратегически важный город именно при правлении Дракулы начинает свое возвышение. Дальше продвижение Влада захлебнулось. Время начало работать против него. Турки выдвинули нового ставленника Басараба Эота, и в декабре 1476 года Дракула погиб в засаде на юге страны, пробыв на престоле всего около месяца. Голову Дракулы в меде, по преданию, отправили султану, который приказал посадить ее на кол. Последняя легенда о Дракуле связана с его захоронением. Долгие годы считалось, что его тело покоится в монастыре снагов под Бухарестом, но когда в 20 веке вскрыли гробницу, она оказалась пустой. Позже рядом нашли другую могилу с мужским скелетом и короной. Тайна могилы раскрыта, но останки распознать не удалось, что оставляет место для очередных легенд. По одной из них могила Дракулы находится в румынском Камане, по другой даже в Неаполе. Загадки продолжают витать вокруг мрачного владыки. Имя Дракулы пережило века не случайно. Венгры, державшие Влада в темнице, знали, что поступили подло. Чтобы оправдать себя, они взяли за основу байки сакских купцов и состряпали лживый донос. Но Дракула выстоял под пытками, не признав связь с дьяволом, и их замысел рухнул. Тогда венгры пошли другим путем. Заказали немецким печатникам настоящий черный пиар. Брошюра о зверствах Влада Дракулы стали одной из первых в истории бестселлеров, а новый печатный станок Гутенберга разнес эти истории по Германии, а оттуда по всей Европе. Поэма Михаила Бехайма, о злодее которого звали Дракула, воевода Валахии, превратила Влада в карикатурного монстра, в пугало Восточной Европы. Позже православные летописцы, возмущенные его переходом в католичество, добавили демонических деталей. Так разошелся миф о князе тьмы, который 3 века спустя вдохновил Брэма Стокера. Но настоящий Влад III был куда сложнее. Он не пил кровь, он проливал ее, чтобы создать государство из хаоса. Он не боялся креста, но использовал веру как инструмент власти. Его жестокость была не безумием, а ответом на жестокий век. И если сегодня мы помним его как вампира, то лишь потому, что история любит превращать людей в легенды, особенно когда правда колет глаза. А правда в том, что этот человек остановил Мехмеда II.
покорителя Византии.